колени. Руки вперед. Я брата ищу. Багров Виктор, он жил здесь. Я брата у младшего, только 2 дня в Ленинграде. Мне мать его адрес дала, мойка 1, квартира 8. Ну, здравствуй, брат. Большие города. Пустые поезда. Слушай, откуда все? Берега не зна. Верховая. Все начинать сначала. Холодная война. Ну что могу предложить, господа? И время, как вода. Город. Город страшный сильно. Ничего нет. Он не сошел с ума. А чем больше город, тем он сильнее. Он засасывает. Ты ничего не знала. Сорвемся. Полковнику никто не пишет. Настоящий? Вещи. Полковника никто. Он же там заменил 4 бойца. Сильный может выкрутиться. Ты раньше не бывала. Привет. Ты что делаешь? Бегу. Поезда. На тонкие слова. Он не сошел с ума. Дай то. Где служил? Белкову привет. Да встави там, если просидел. Давайте этот возьмем. Такая вещь. Ручной пулемет Дегтярева. Уж лучше в армии остался. Подохнешь в тюрьме. Как отец твой непутевый. Поедь со мной, Амин. Да хоть в Африку. Там улучшите. So what is the purpose for your visit to our city? Я на крючок надавлю, я типа на пол упал. Что страшно. Нью-Йорк фильм-фестиваль. Как только будет просить звание в США? 4 дня. Боже. Там же написано. Билеты, пожалуйста. Когда Костя убил, вам не страшно? На этот билет? Вот ты уродик. Заплати штраф. Не убивай, брат. Деньги возьми. Все возьми. Ладно, живи. Здорово, бандиты. Не брат, гнида черножопая. Сына благодари. Жалко такого парня без отца оставлять. Полковнику никто. Выручай, брат! Подожди, пожалуйста. Че, русский? Что за надо? Не выручишь мне. Полковник мне край. Никто. Оружие на пол, руки за голову, всем лежать, морды в пол! Не ждет. Фак, я забыл. Сиди тихо, донесешь. Я за тобой. Я слово свое. Держи. Русские на войне своих не бросают. Темно? Муж дома? Вот и все. В командировке. Знаешь такое стихотворение? Я узнал, что у меня есть огромная семья. И тропинка, и лесок, в поле каждый колосок. Речь. Небо голубое. Я учу! Я учу! Это все мое, родное. Это родина моя. Всех, кто на свете я. Вот ты говорил, город сила. А здесь слабый все. Город это злая сила. Вот скажи мне, американец, в чем сила? Разве в деньгах? В деньгах вся сила, брат. Вот и брат говорит, что в деньгах. Сильный приезжает, становится слабым. Город забирает силу. Я остаюсь! Я буду здесь жить! Вот и ты пропал.